Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Котоп, и сегодня я представлю музыку, которая играет в голове героев мультсериала Леди Баг и Суперкот. Ну что ж, мы начинаем. Всем приятного просмотра. А ее сердце тук-тук-тук стучит быстрее, когда она лишь думает о нем. И так хотела стоп-стоп-стоп сказать себе свою. Она будто солнце светит, а глаза как звезды в небе. И она в любовь не верит. Кто она? Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go, oh, oh, oh. You're gonna leave 'em all in Ты для меня одна на планете. Ты моя леди, солнце для нас с тобой светит. Ты моя леди, и мне, поверь, других не надо. Спасибо Господу Богу за то, что ты со мной рядом. Ты моя леди, ты для меня одна на планете. Ты моя леди, солнце для нас с тобой светит. Такой вот мастер-класс уничтожает нас. Такой вот эпилог ломает все кино. И мой последний класс. Нет вай-фая, в коме жизнь старая. Стон не убавляю. Да, я стерва, я считаю грубо. Я